И ветер бушует над Богом, не с гор побежали ручьи. Мороз воевод дозором обходит владения свои. Глядит, хорошо ли метели, лесные тропы занесли, и нет ли где трещины щели, и нет ли где голой земли. Пушисты ли сосен вершины, красив ли узор на дубах, и крепко ли скованы льдины в великих малых водах. Идет по деревьям, шагает, трещит по замерзлой воде, и яркое солнце играет в косматой его бороде. Метели, снега и туманы покровом розы всегда. Пойду на моря и океаны, построю дворцы изо льда. Задумаю реки большие, надолго упрячу под гнет. Построю мосты ледяные, какие не построит народ, где быстрые шумные воды недавно свободно текли. Сегодня прошли пешеходы, обозы с товаром пошли. Богатые казны не считаю, а все не скудеет добро. Я царство мое умираю, в алмазы, жемчуг, серебро.